Старший лейтенант Певцов, инструктор ЦГП СК ЦСК МВРК, руководитель поисково-спасательной операции. Сегодня, 22 августа, был совершен очередной облет. Количество прохождений над предполагаемыми местами нахождения пострадавших 14. Разница высот от 6 до 500. Удаление к склону. Максимальное приближение было 70 метров. Визуально и с помощью тепловизора каких-либо признаков нахождения живых людей или тел обнаружено не было. В районе к настоящему моменту сохраняется повышенная аварийность, что представляет угрозу для людей, которые выйдут на маршрут. Кроме того, по маршруту объем возможных нахождений очень большой, займет очень много времени, в связи с чем считаю нецелесообразным пешую операцию.